натуральный газ. Ну, по новостям мы уже видим, да, фон для него хреновый пока. Вот, все остается так же. У меня здесь цели 2.3385. Сопротивление остается также 3.9547. Ну, можно до 4 там округлить, да. Вот, газ идет вниз, что-то он не хочет разворачиваться. Ну, потому что хранилища Европы заполнены, зима была теплая, шахта закрывается в Нидерландах, да? Вот. Так что пока по газу вниз и вниз и вниз.